Настроение отличное, собака шицу породы. Вот, ну то есть мы довольны вообще, что выигрывали Рязань, мы сами с Рязани. А как зовут и сколько лет? Цезарь, ему 2 года. И это его первая победа такая серьезная или уже были? Такая серьезная, да, всю выставку он первый раз выиграл. Ой, как Не, бесты мы выигрывали, брали 2-3 место, а вот то, что первое, выиграли всю выставку первый раз. Поздравляю. А расскажите, какой он по характеру? Что ему нравится, что ему не нравится? Ну, они своенравные. То есть, да, допустим, кусок если даешь ему, он по настроению. Захочу буду, захочу не буду. Ой, как удивительно. Будете еще участвовать в Холмской выставке? Да, конечно. Мы каждый год ездим. Да? Как вам выставка собралась? Ой, выставка шикарная, организация шикарная. Спасибо большое организаторам. Мы очень рады. Спасибо большое. Поздравляю вас еще раз. Спасибо большое. Будьте здоровы. Пока.